со страхом Божиим и верою приступите. Благословенны во имя Господне, Бог Господь и явися нам. Молимся. Верую в Господи, исповедую, яко ты есть воистину Христос, Сын Бога живаго, пришедший в мир грешно спасти, от них же первый есть аст. Ище верую, косея самое пречистое тело, самая честная кровь Твоя. Молюся оба Тебе, помилуй меня, прости вся прегрешение мое, вольно и невольно, за слове же в деле же, ведение и неведение. Из подобия неосужденно причаститься пречистых Твоих таинств, в оставлении грехов моих и в жизнь вечную. Аминь. Вечере Твоя тайна, Сыне Божий, причастника меня приви, не врагом Твоим тайну повем, не лобзанье Тебе дам яко Иуда, но-ка разбойник исповедую Тебя. Помяни меня, Господи, во царстве Твоем. Да не в суд или в осуждение будет мне причащение пречистых Твоих тайн. Новое исцеление души и тела. Аминь. Пречистое тело и кровью Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа причащается. Веки.
веков. Аминь. Да исполнится уста наша хваление Твоего, Господи, яко допоем славу Твою, яко сподобились нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим тайнам. Соблюди нас во Твоей святыне, весь день поучайтесь о правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Гости приимши божественные, святые, пречистые, бессмертных, небесных, жетающих, страшных, христовых тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Ищи сами себе друг друга, весь живот на Христу Богу предадим. Тебе, Господи, Господи. Священие наше Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Священное Тебя уповающее, спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполнение церкви Твое сохрани, освети любящие благолепие дома Твоего, от отеха спросави божественной силы, не остави нас уповающих на Тя. Мир мирови Твоему дару, и церковь Твоим священникам, и все людям Твоим, яко всякое да не благо, и всяк дар совершен свыше есть, сходя от Тебе, Отца Света, Тебе славу и благодарение и поклонение высылаем Отцу и Сыну, и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Благословлю Господа на всякое время, выну хвала Его в устях моих. О Господи, похвалится душа моя, да услышат крусы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, и вознесили Его вкупе. Взыскал Господа и услышал меня, и от всех скорби моих избави меня. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваши не постыдятся. Все нищего звая Господь услышали, и от всех скорби Его спаси. Ополчится ангел Господень, окрест боящийся Его, и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь. Блажен муж и же уповает нань. Бойтеся Господа все святые Его, яко не смешение боящимся Его. Богатер днищавший залкаша, взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите, чада, послушайте меня, страху Господню научу вас. Кто из человека тянет живот, любит, не видите благи. Будет же язык твой от зла, и усне твои же не глаголы все. Уклонись от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени. Очи Господни направедные, и уши Его молитвы. Лица же Господни на творящие злая, еже потребите от земли пал.
ваше праведнее, Господь, услышай, и от всех скорбей их избави. Близ Господь сокрушенным сердцем, и смиренные духом спасет. Многие скорби праведным, и от всех их избавит я, Господь. Хранит Господь вся кости, ни единок не сокрушится. Смерть грешников люто, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него.